Привет, ребят, с вами Исконные Мальчики. Я вот пошел гулять, короче, отдыхать, и я нашел настоящего ежика, просто ежика. Он похож на ежика Соника. Вот он двигается. Куда ты улезаешь? Блин! Вот он, вот он. Вот он. Где он? Вот он. Я надеюсь, он там. Эй, что ты возьмешь? Я сказал быстро как там? Иди, посмотри на нас. Ничего себе, у него локти классный, конечно. Ничего себе. Ну что ж, если вам понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.